x 7080 у нас седьмого года. Цена-цена-качество. Вот соотношение цены-качества в принципе устраивает, да, оправдывает. Не сильно дорогой комбайн и в принципе производительность нормальная. Комбайн мощный, хороший, ну, Широкозахватный Качество уборки чистое зерно. В принципе ничего плохого такого сказать особо нету такого. Все, все нормально. И брали это все комплексом, брали трактора. Мы начали работать с 2007 года, начали брать трактора, культиваторы, сеялки, это все бралось в комплексе. Ну также для того, чтобы обслуживаться, тоже ну, проще работать с одним. Сервис политехники тоже на высшем уровне поставлен. Тут я, конечно, спорить не могу. 40 гектаров, 70-80. Если взять 80-90, там... там немножко повыше, там и захват побольше, там где-то до 60 гектаров. Будет. 8, 10, 12 километров можно ходить, вот с такой скоростью можно ходить. При средней урожайности, средняя урожайность 30-40 сантиметров с гектара, мы ходим там 8 километров в час. Холланд это средний комбайн, средней производительности, то есть цена, качество, вот, вот можно рекомендовать.